Всем привет, ребята! Сегодня будет ролик на тему «Мои домашние животные». Вначале я вам назову их, а потом уже покажу. Первое мое домашнее животное – это собака. Потом еще три животных – это крыски, 3 крыски. И еще 2 улитки. Но улиток я вам сегодня не покажу, поскольку они находятся в спячке. Сейчас я вам покажу мою собачку. И вот она. Моя собачка, ее зовут Бася. Это девочка породы Бивер-Йорк. Она уже у меня взрослая, ей уже целых 7 лет. И она у нас очень любит спать. Сейчас я ее достану. Она не хочет вылезать. Ничего ты не хочешь вылезать, больше. Она очень часто кашляет. В общем, вот такая вот милая прелесть. Бай. Да. В общем, она не хочет показываться. Поэтому, в общем, как-то вы ее увидели. Сейчас я вам покажу моих 3 крысок. Значит, до этого, давайте я вам расскажу историю моих крысок. Значит, такая история у моих крысок. Я хотела себе какого-то животного. Вначале мы хотели с моей подружкой купить 2 рыбок в один и тот же день. Но потом, через неделю, она сходила в выходной с папой в магазин, и они купили рыбку, то есть без меня. Я немножко расстроилась. Но папа такой, потом мне говорит, Женя, зачем тебе рыбка? Ты за ней только сможешь понаблюдать, ты не погладишь, ничего такого, не поиграешь с ней никак. Давай тебя заведем каких-нибудь пушистиков. Ну, и мы решили меня завести крысок. Потом мы поехали выбирать, мы очень долго искали крыску мне. В итоге нашли, мама вначале отказывалась ее брать. Но в итоге, папа такой, давайте ее возьмем, смотрите, какая красивая, белая, с красными глазками. Вот, в общем, мы ее взяли. А потом, через 2 недели, она у нас родила крысят. А мы не знали то, что она была беременная. В общем, она у нас родила крысят, целых 7 штук. Потом 3 крыски мы отдали. То есть 2 мальчика мы отдали, 1 мальчика просто так, там одной женщине. 2 мальчика мы отдали другу моего старшего брата. И 3 девочку мы отдали моей подружке. И у нас осталось 4 крысенка, еще плюс мама. То есть всего у нас их жило 5. Конкретно в нашем доме, Но, к сожалению, из этих 5 2 уже нету крысок. И осталось у меня 3 крыски. Это мама и ее 2 дочки. И еще 1 крыска, которую я отдала своей подружке, она, к сожалению, тоже уже погибла. Сейчас я вам покажу моих 3 крысок. Вот у них такая клетка. 3-этажная. Точнее как, она у нас была 3-этажная. Но мы им сделали еще 4-й этаж такой. Просто у меня раньше были хомяки. И у них была такая клетка маленькая. И мы верх от этой клетки отсоединили. И вот сюда веревками его привязали. Сейчас я достану своих крысок. Они у меня там спят. Они уже у меня взрослые. То есть маме уже 2 года и скоро 6 месяцев. А ее дочкам 2 года и уже скоро 3 месяца. В общем, они у меня, к сожалению, все болеют. Сейчас я вам покажу. Первая крыска, которую я вам покажу, это Ксюша. Сейчас мне надо получше показать. Потому что, да, довольно-таки полненькая. Вот. Она очень любит лизаться. Я ее вообще называю пандой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не обращайте внимания, у меня 2 крыса хотела только что убежать. Так. Я ее называю пандочкой. Сейчас я вам покажу почему. Смотрите, какой у нее милый окрас.
Вот, и как бы у нее здесь за подмышечками уходят белые пятна, и я ее решила назвать пандой. Еще у нее белый подбородок. Она очень милая. Вот такое вот, смотрите. Вот. Но она довольно-таки крупная. То есть смотрите, какая она полная. Но она у нас болеет ожирением. Так же, как и вторая крыска. Да, ты моя хорошая. И у нее опухоли. Они как бы в том месте, там, где бока. Сейчас я ее посажу обратно и покажу вам еще двух моих крысок. Сейчас я эту крыску посажу и возьму вторую. Вторую крыску зовут Стеша. Стеша, но мы ее обычно назовем Стешенька, Стефания или Степанинушка. Вот, то есть мы ее любим ласково называть. Сейчас я вам ее покажу. В общем, вот она такая милая. Вот. Она у нас единственная серая. Папа у нас, как нам сказала продавщица, был черный. Точнее, мы, насколько поняли, то там все папы были черные. Мы не знаем, какой точно из них папа, потому что там была одна девочка и еще 3 мальчика. Но одного мальчика забрали. Мне рассказывала как бы тетя, которая там как раз-таки вот показывала нам эту крыску. Короче, сотрудник. Она сказала то, что одного мальчика черного уже забрали. И, в общем, еще оставалось 2 черно-белых мальчика. В общем, по-любому папа был у них либо черно-белый, либо просто черный. И вот как бы цвета смешались, и вот получился такой шоколадный цвет. Это не серый именно цвет, это именно у нее шоколадный цвет. Мама у нас сама белая, а все остальные ее крысятки были черные. То есть это единственное такого вот окраса. Мы вначале думали, что это мальчик. Но потом оказалось, что это девочка. И мы так обрадовались, потому что я себе очень хотела как бы серого цвета крыску, потому что я такая думаю, у меня мамочка беленькая, все остальные черные, а вот эта серая, она какая-то необычная. Вот, но она, к сожалению, тоже болеет и ожирением, и тоже у нее есть опухоль под ножкой, я вам ее показывать не буду. Она у нее очень большая, и да, ей будет неприятно, если я буду показывать вам эту опухоль. Вот, кстати, они у нас начали линять. Вот она подошла к камере. Стеса. Вот. Она у нас тоже такая хорошая. Ой, пихает меня лапами. В общем, такая вот серенькая. И сейчас я вам покажу нашу мамочку. Собственно говоря, благодаря которой вот эти вот тройняхи родились. 3 тройняхи. Ой, вот. О. Ну как вам тут? Интервью, давайте интервью. Так, и сейчас я вам покажу мамочку. Она у меня такая, одна из, точнее, вот сказать по правде, она у меня самая любимая крыса, потому что она первая. Если бы ее бы у нас не было, то, соответственно, вот эти вот точнее, ее детки не родились. И мы с ними провели очень прекрасное время. У нас было очень много радости. Мы очень сильно радовались. То есть в основном все дни были веселые, а не грустные. Но, к сожалению, часть из них погибла. Вот такая вот у нас мамочка. Она у нас очень тощая. И она у нас, к сожалению, болеет воспалением легких. И еще у нее один глазик ослеп. В общем, вот она.
У нее у нас один глазик полностью беленький. И он, короче, ослеп. К сожалению, да. Но она моя самая любимая крыска. В общем, давайте я ее сейчас тоже отнесу. Посажу в домик. И... В общем, вот, все. Я ее посадила в домик. И на этом про моих животных все заканчивается. Поскольку улитки в спячке, то я вам их, возможно, покажу в следующем видео. Кстати, сегодня еще будет еще одно видео, как я украшаю свой дом к Новому году. Елку я, конечно, наряжать не буду, но я украшу окна и еще кое-что вырежу. В общем, об этом вы узнаете в следующем видео. Всем пока-пока. Спасибо за просмотр.